будет розы цветут, без дождя стойный день погибает. Берегите любовь, дар небесный отца, нам творенья и осень дороги. Без нее невозможно и душу спасти. Сегодня большой праздник. Православное молодежное братство города Солигорска в честь Петра и Февронии, князей муромских, отмечает свой день ангела. Собралось много ребят, девочек, родителей и взрослых, бабушек и дедушек. Все объединены этим прекрасным праздником. Веселье и радость. А здесь у нас батлейка. Ребята готовятся к искуплению. Да? Это самые профессиональные батлейщики во всем белом свете. Как у вас настрой, как и проходит праздник? Спасибо. С праздником вас. Обязательно. Спасибо и вам. Зрители уже готовы. Осталось дождаться наших артистов. Никогда не видел, как это все работает изнутри. Если вам интересно, оставайтесь. И решили они испечь колобка. Замесили тесто на сметане. И испекли румяный, красивый колобок. Положили они колобок на окошечко остужаться. А колобок лежал и слушал радио, смотрел телевизор. И очень ему понравилось слово «школа». Решил колобок прыгнуть с окошка и побежать искать школу. И радио слушал. Вот себе. Я веселый колобок, у меня румяный бок, на сметане замешон, на окошечке стужен. В школу я хочу пойти, как же мне ее найти? Я веселый колобок, у меня румяный бок, на сметане замешон, на окошечке стужен. В школу я хочу пойти. А вот здесь можно подкрепить свои силы. Самая лучшая выпечка в Солигорске, а может быть и в районе. Да. С праздником. У вас тоже. Хороший праздник сегодня. О, я помирилась с кругом. Вот, не зря. Не зря. Сегодня любви и верности. Да. Спасибо. Поздравила его с этим праздником. И у него сердце растаяло. А здесь люди учатся летать. Ну или просто прыгать.
лазертаг, охота друг на друга. С праздником любви, счастья. Рады всех видеть. Да. Чтобы любили, чтобы семьи свои сберегали. Всего самого доброго. Спасибо и вам. Обратите внимание, здесь сегодня можно взять и Библию, и детскую, и взрослую, и раскраски библейские, и уроки для воспитания характера. И песик сегодня пришел отпраздновать это дело. Ну. Порадовать детей и всех нас. Что? Собака Марадоны? Собака футболист. Собака Марадоны, а вот сам Марадона. Дай лапу. В общем, прекрасный праздник. Много эмоций положительных. Все очень здорово. Ольга, здравствуйте. Что скажете о празднике? Нравится, что всегда это массово, что здесь очень много семей приходит с детьми. Здесь потрясающие эмоции и развлечения на любой вкус. Спасибо. Будьте здоровы. Как вам мероприятие? Очень интересное, красивое, суперски. Хорошо, что вы сделали такое доброе, светлое мероприятие. День всех влюбленных по православному. Спасибо. Всем здравствуйте. Чтобы всем было светло и тепло, как сегодняшний добрый день. Чтобы столько было улыбок, тепла у всех людей на земле. Ура! Ура! С праздником. А дети так сами, с праздником. Виктор, с праздником вас. Прощайтесь. О, Вика, я Бог. С праздником. Вам надо на батут обязательно сходить. Вот. А здесь детки оставляют свои пожелания. Я желаю, чтоб все было хорошо. Привет, Мишка! С праздником тебя! Thank you.
А здесь мастер-класс по танцам. Носочек. Раз, два, три. Пяточка, носочек. Раз, два, три. Понятно? Вот. Молодец. Ты отходим друг друга. Круг пошли. И раз, два, четыре. С круга. Круг. Быстренько. Друг за друга. А как пришла суббота. И нам с тобой охота. Сначала круг. Раз, два, три, четыре. Праздником. Как дела? Отлично. Молодцы. С праздником. Спасибо, вас тоже с праздником. Прекрасный день всех с праздником. Солнечного настроения в душе, мира в доме, радости. Благополучием, понимание себе. Да. Приходите все, кто еще не пришел сюда. Ребята, здесь замечательная атмосфера. Ничего? Все ничего. Понятно. Дайте пять. Дайте пять. Еще есть. С праздником вас. Спасибо. Вас также. Поздравляем с праздником всем. Желаем счастья, радости. Всего хорошего. Вот так. Поздравляем всех с праздником любви, семьи и верности. Вот. С днем памяти святых благоверных князей Муромских, Петра и Февронии. Желаем всем верующим крепких семей, побольше любви, терпения и спасения во Христе Иисусе. Спасибо, Господи. С праздником. Вершуем всех со святом семьи, кахания и верности. Жадаем добробыту, здесьлени светлых мар и летутеней, Божьей благодати. Усяго вам доброго, сябры! Золотые маковки церквей над рекою, сиреника спелая с парным молоком. По скошенной траве, а надо мною небо голубое высоко. Я еще девчонка лет пяти, и радость моя поет, и счастье мое летит. Бабушкины сказки про любовь и отвагу. Правда, белый свет берегут. Дедовы медали за Берлин и за Прагу, и весенний праздничный салют. Знай, что все вместе мы народ, и счастье мое летит, и радость моя поет. Все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. Время душное пройдет по округе, вычеркнув родные для меня адреса. Мы познаем прибыли родные.
расчет, но вдруг друге перестанем видеть небеса. И когда мне станет тяжело, я снова скажу себе, всем временам назло. Это все мое родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Это то, что не купить и не отнять. I'll be back. Прекрасно. I'll be back.